Здорово, ребята, сегодня поедем покатаемся. Нужно выбраться из Москвы. Она такая серая, промозглая, холодная, то снег, то дождь. В общем, надо немножко проветрить мозги и поехать в хвойный лес. Берем в яхтах на колесах автодом Sunliving A70DK. Так, ну что ж, машина завелась, это прекрасно. Нам нужно кое-что проверить. Так-то в прокат, конечно, людям сдают машины все заправленные водой. Так, воды у нас здесь нету, пустая, да? Аккумуляторы полностью заряжены. Сергей Сергеевич молодец. Так, нам придется, в общем, заправить водички и посмотреть, есть ли у нас газ, чтобы мы могли готовить. Кондишн нам, наверное, не пригодится в этой поездке. Телебашню видели? Останкинскую, вот она какая. Я, конечно, привыкший уже ездить задним ходом на таких машинах, мне зеркал чаще всего хватает. Но когда есть вот такой телевизор, который подсказывает, что там у нас сзади, конечно, полегче. Еще и парктроник есть. Так, мне нужно кое-что проверить. Опа! Придется еще газовый баллон взять свой. Ну, это хорошо, что он у нас есть. Еще что-то есть. Так, значит, я затягиваю крепенько шланг. Теперь откручиваю газовый баллон. Все. И теперь мне нужно нажать на страхующий клапан, который защищает в случае обрыва вот этого шланга. Значит, нажимаю на него и одновременно нажимаю на зеленую клавишу сброса краш-сенсора. Даже так не сделаю. Есть такая штука. Надо подождать несколько секунд. Все, газ должен пойти в систему. Газ мы поставили. Дизельная печка работает, это прекрасно. Заправляемся мы в этот раз на Газпроме, потому что здесь чаще всего бывает и вода. Но шланг нужно иметь свой. В прокатных машинах у нас, к сожалению, нет комплектации шланга. Провода есть для подключения к 220, а шланг вот мы вынуждены были взять свой. Вот, подключаемся, нажимаем на кнопочку и поехали. Отель Сент-Риджес на 5-й авеню. Там Джон и Йоко жили сразу после переезда в Нью-Йорк. Дом на Бэм-стрит, Вест-Виллидж, который пара снимал. Комплекс Дакота на 72-й улице, рядом с Центральным парком. Я хотел приставку взять, потому что вернулся. Я казалось удобно. Будем играть удобно. Судоку может время занять, да? Мозги. Они всяком не так отупляются, как приставки. Угу. Видишь, как шумит печка. Он всегда так будет шуметь? Ну, она так шумит обычно. Когда Набирает температуру. дом остывает, Да. Главное, прогрессивно будет потихонечку. Ну, вообще, дизельная шумнее будет. Дизельная. Пошумнее, чем газовая. Немножко. кто-то говорил, что если печка дизельная, тогда воняет топливом в доме. Не замечал? Ты чувствуешь? Я тоже нет. Если плохой соляркой заправиться, мама будет дымить. Может, это эти автономки так воняют? Автономки, мне кажется, воняют. И превратилась
яростную сторонницу матриархата и отказывалась общаться с мужем на любом другом языке, кроме уэльского, он же валлийский. Семья Здесь. Говорят, типа, нафиг это все нужно. Да хрен его знает, потому что у всех там свои какие-то предпочтения. Но, честно говоря, когда вокруг люди там, про гостиницу, если рассуждать, ну, особо как не отдыхаешь. Интернет, какая-то движуха, вокруг постоянно какие-то вызовы. Купи это, посмотри туда. Пелевина сейчас интересная книжка вышла. Трансгуманизм называется. Конечно, опять меня мозги прям вышибает. Ну ведь действительно мы уже порой живем не по собственному какому-то плану, а под тем программам, которые мы получаем через интернет. Нас через интернет кредитуют, нам там навяливают всякие продукты, услуги. Уже иногда думаешь, а я ли вообще это все делаю? Я ли иду смотреть этот фильм? Я ли покупаю эту подписку? Мне кажется, уже какой-то другой разум через мои глаза просто это все смотрит. Какой-нибудь Гольденштерн. Где этого вдышло. Приехали мы вчера поздно уже, практически была ночь. Запарковались
поужинали, легли спать. Печка дизельная, 2 салонных аккумулятора. Нам их хватило до утра. Уже начала моргать лампочка. Но, я так скажу, где-то на 12 часов с хвостиком где-то хватило нам автономной стоянки вот с этим набором. Ну, то есть зимой, ну, вот когда печка работает постоянно, поддерживает комфортную комнатную температуру, конечно, лучше вставать где-то с розеткой. Ну, утром я двигатель завел, там где-то полчаса, наверное, машина поработала, подзарядил аккумулятор. Сегодня, значит, у нас будет вечером шашлык. Алена там тоже какие-то делает свои фотографии. Я пытаюсь ловить рыбу. Взял с собой небольшой набор удочек. Но, честно говоря, снасти у меня пока что не очень профессиональные. Так что ловлю как могу. Пришлось немножко покрутиться, прежде чем удалось выровнять как-то автодом. Не стал я брать вот эти выравнивающие башмаки, ну, чтобы там подставить и встать прямо. Ну, сейчас нормально. Но надо проверить, как будет лежать масло на сковородке. Тогда будет ясно. Ну, пойдемте покажу вам, как мы там освоились внутри. Здрасте. Привет. Что ты тут делаешь? Пытаюсь что-нибудь поснимать. Ну, расскажи, что у нас тут с собой У нас здесь в комплекте. Все, что можно. Я удивился, честно говоря. Ты с собой набрала, по-моему, всю кухню нашу взяла. Я все просто сгребала сюда, мешки. Мы вообще-то на 2 дня выехали. Ну да. Так, что мы тут взяли, У значит? нас даже есть спички, которые не гаснут. Ах ты же, блин, я на самом деле хочу разжечь костер, так посидеть чисто, знаешь, кайфануть. Оно есть. У нас 2 кофеварки. Маленькая, Вот большая. одна и большая. В общем, набрали всяких орехов. И 2 масла. Смотри, подсолнечное и оливковое. На подсолнечном жарить, на оливковом делать салаты. Салаты, ага. Все по ЗОЖу. А что Даже еще? орехи, смотри, сколько орехов. Орехов Ты много. можешь представить, в какой горячке я была? Не знаю. Я набирала. Чай какой хочешь. Мне кажется, я отсюда ничего не буду вытаскивать. Сок, хлеб. Тут у нас, Останется. наверное, посуда лежит. Жалко, что нет органайзера здесь, да? Хотя бы разложить чуть-чуть. Надо ребятам сказать. Лоточек хотя бы оставить. Да, надо положить. Тут тоже кастрюля. Кастрюля. Так, взяли с собой чистой воды, 2 бутылька по 5 литров. Уголек, пожарим шашлык. Ну, здесь тоже сосисочки захватили. Мясом очень пахнет. Готовый шашлык. Потому что оно протекло, мне придется мыть холодильник. Мы решили не складывать в большую гостиную, Я, да? кстати, померила. Ну и как? Ширина 100 сантиметров. Сколько? 100. Да ладно. Мы спали вдвоем. На 1 метре? Да не может такого на быть. 1 метре мы спали. Не может такого быть, здесь больше. Мы боком спали. Мне кажется, больше. Нет? Нет. Блин. Я вот так вот всю ночь. А я рядом с тобой. И ты рядом со мной. В общем, сидим мы вот здесь, постелили скатерочку, кушаем, сидим, в общем, спим здесь. Я предлагал залезть наверх, Но там холодно. там прохладно. Но туда... Кстати, туда не подведено тепло. Нет, если закрыть нижние патрубки, то туда идет тепло, но оно такое же. А как оно? Откуда оно идет? А там Идет. слева и справа, там есть эти щели. Я ничего не увидела. Там внизу, если посмотришь, матрас если поднять, там под окном внизу такие решеточки. А, вот здесь. Да, Всё. туда приходит тепло, но нужно закрыть
патрубки, которые внизу идут. Мне кажется, а так он здесь еще холод идет. Ну, конечно. И вот эта крыша холодная. Шторка нужна в кабине. Да, нужна шторка в кабину, потому что из кабины веет холодком, конечно. Можно было вот это вот, кстати, точно. Повесить. Можно было вот так вот взять плед. Угу. Какая шторка нужна, да? Накрываться чем мы будем? А может и накрываться не надо. О, шикадос. Вот это? Да. Вот здесь как-нибудь. Так, туалетный модуль выглядит у нас вот таким образом. Еще туалет. Он такой немножко высоковатый, да? Умывальные Туалет принадлежности. высокий, у меня ноги не Ножки. достают до пола. Это шкафчик с умывальными принадлежностями. Давай померяем. 60. Ну, высоко, да. Да. Для великанов. Ну-ка. 50. Мне 10 сантиметров не хватает ноги. Так, здесь у нас гардероб. Кстати, было бы круто, если был бы здесь фонарик, потому что ночью, когда заглядываешь, не видно ничего. Но, с другой стороны, вот тут свет горит, лампочка, и она, в принципе, освещает содержимое этого шкафчика. Задние полки у нас в этот раз не востребованы. Надо как-нибудь ребят пригласить с собой, каких-нибудь веселых, чтобы устроить диссейшн. Они тут будут спать. Обогреватель у нас Тума, как я и говорил. Сейчас я поставил на 19. Вентилятор, по-моему, у меня стоит на эко. Да, ну потихонечку дует. Воду мы вчера, как вы видели, забрали на Газпроме. Ну еще, ну, так вот посуду только мыли, руки умывались. Еще 75%. Чем аккумулятор. Аккумулятор половинка зарядки осталось 2,2. Ну, салон получше заряжен. 220 нет, конечно, мы же не подключены ни к чему. Здесь у нас еще розеточка для телефонов, для прикуривателя. Ну, движение довольно-таки комфортно здесь. Механика. Есть камера заднего вида. Музыка играет, в общем, нормально. На ночь все окна лобовые и боковые закрываются на гармошку. Сейчас мы так открыли, чтобы было посветлее. Так, что я с собой взял еще? Сейчас вам покажу. Такой свой комплект выходного дня. Значит, для заправки воды понадобился мне вот этот шланг. Столик взял. Это мы сейчас, может, будем кушать шашлык на улице, я надеюсь. Потому что внутри-то мы успеем всегда поесть. На всякий случай взял канистру 30-литровую. Вот. Ну, в принципе, все. Ну, и два стульчика, которые вон стоят на берегу. Там кофе уже с утра пили. Вот вы спросите, о чем мы сюда вообще приехали? Ну, знаете, ребят, когда живешь в Москве, хочется иногда из нее выезжать. Но так, чтобы с комфортом. Ну, там, может, кто-то не поймет. Типа, ребят, что, ну там дома не сидится, или там поехали куда-нибудь в гостиницу. Да, знаете, все как-то не то. Здесь никого нету. Свежий воздух. Там реально мы вчера приехали. Только вот остановились. Видимо, вот сосновый вот этот лес прям сразу вырубила Аленку, прям сразу на боковую. Я чуть посидел там, покрепился, все равно потом меня срубило. Я где-то 1,5 часа поспал. Она меня разбудила. Гадали судоку. Нету интернета никакого. Ну там, может быть, нам дозвониться смогут. Там ешка пробивается. То есть реально ты без интернета сидишь и отдыхаешь. Слушали книжку про Джона Леннона. Блин, ну такой он, конечно, был чувак. Немножко не в себе. Ну, а насколько не в себе, это, конечно, еще большая тайна. Никто об этом особо не рассказывает. В общем, ну, я бы хотел, честно говоря, поехать еще в какое-нибудь место, но, к сожалению, Аленке нужно будет завтра на работу физически поехать. Ну, поэтому мы сегодня, как стемнеет, уже будем отсюда выбираться. Вот так. Так я, может быть, доехал бы
какой-нибудь городок еще постоял бы, погулял бы вот так вот. Или здесь бы просто постоял бы еще денек с большим удовольствием. Чисто чтобы почувствовать этот свежий воздух, как принято говорить у молодежи, вайб, такую волну. Ничего не поймал. Надо консультироваться с местными специалистами, какие-то снасти брать с собой специальные. Но я чувствую, что нужна лодка. Лодку можно в дом положить в багажник, она поместится. Быстренько надуть. Уже там серьезно заниматься этим вопросом. Знаешь, почему мы рыбу не поймали? Потому что ее нет сейчас. Нет, потому что у нас с собой была рыба. Плохая примета. Ну, когда едешь на рыбалку, типа, а у тебя есть там таранка какая-нибудь. Ну, любая рыба. А у нас была жареная рыба. Вот, поэтому нам удача не сопутствовала в этот раз. Да. Покажешь мне лес? Дятла? В общем, короткие выводы по этому автодому. Печка дизельная. Хорошо, что дизельная. То есть насчет газа не переживаешь, что он там закончится, нужно где-то заправлять. Бак 120 литров. В общем, в этом смысле все ок. Но, поскольку холодно, печка работает все время. И электричество заканчивается гораздо быстрее, чем вода. Для этого заканчивается сначала вода, потом начинаешь думать про электричество. В общем, выводы какие? Если куда-то ехать зимой, надо желательно выбирать стоянку с подключением. Ну, чтобы вот не просыпаться утром в холодной машине. Но такой совет. Вот если бы мы вчера вечером с тобой включили бы машину перед сном где-то на полчасика поработать, то у нас бы электричество не закончилось бы. Мы сегодня днем, когда утром, когда проснулись, она где-то работала минут 40, наверное, да? Плюс-минус. И вот аккумуляторы зарядились там на 75%, и нам этого заряда хватило практически вот на весь день. Вот, то есть, да, соответственно, генератор с собой возить нет смысла, потому что, во-первых, он, тоже требует свое топливо, его там нужно обслуживать, воняет он бензином, а у нас он, допустим, слабенький, и нет смысла особо, потому что тут, если ты завел дизель, он там потребляет мало, но за счет бустера он довольно-таки так хорошо заряжает вот эти салонные аккумуляторы. То есть где-то час работы двигателя вам дает заряд электричества практически на весь день. Вот. Так что генератор вот именно в этой машине возить смысла большого нет. Если нужно 220, вон инвертор там тоже есть. То есть нормальная машина, надо просто знать, как ей пользоваться, какие у нее ресурсы. С водой здесь все в порядке, здесь 110 литров. Вот она у нас как была, так и была, мы попользовались. Там помыли посуду, руки помыли, там что-то приготовили. А вот с электричеством, да, было чуть посложнее.
С бойлером больше, наверное. Наблюдал, как Брайан мальчиков снимает, и вел себя немного как... Получал от этого удовольствие, но потом в Ливерпуле о нас поползли разные слухи. Вот это было неприятно. Да, что-то захотелось в Макдональдс. Но видите, на стоянке в торговом центре можно встать только так. Другому сложно уже будет. Длина 7,5 метров. Ну что ж, съездили мы на одни сутки. Не очень показательно. Надо ехать на трое, чтобы вам показать какие-нибудь интересные места, маршрут. И уже проверить, как работает оборудование, сколько оно чего потребляет, там, воды, электричество, там, как быстро заполняется туалет. В общем, все это сделать в рамках 3 суток, ну, чтобы вы понимали, как съездить на автодоме вот, на минимальный срок аренды. Об этом будет одно из наших следующих видео. Подписывайтесь. Надеюсь, вам будет интересно и познавательно. До новых встреч. Пока.